Украина нуждается во внешнем финансировании, финансировании на протяжении 2017 года на минимальной отметке около 5 миллиардов долларов, а при плохом раскладе отметка может подниматься до 10 миллиардов долларов. От 5 до 10 миллиардов. 5 миллиардов долларов потребность во внешнем финансировании – это наилучший сценарий, который может ожидать Украину в этом году. И вот где взять вот эти 5 миллиардов долларов необходимого финансирования? Украина должна четко понимать, что если нет программы сотрудничества с Международным валютным фондом, то нет никаких других внешних программ кредитования страны Украина. Их просто не будет существовать. Все международные программы идут в привязке. Есть программа сотрудничества с Международным валютным фондом или нет программы с Международным валютным фондом. Не будет денег от Мирового банка, не будет денег от европейских структур, если не будет программы сотрудничества с Международным валютным фондом. В этом году из этих 5 миллиардов долларов минимальной потребности украинской 1 миллиард может зайти по статье, скажем, при самом хорошем раскладе 2. Миллиарда может зайти по статье по статье, как раз прямые иностранные инвестиции. Где брать 3 миллиарда еще? Самый плохой сценарий это идти на уменьшение объема золотовалютных резервов 15,5 миллиардов долларов а, по состоянию на сегодня. Фактически, это соответствует состоянию февраля 2014 года. Все, что касается пенсионной системы. Когда в стране есть соотношение 10% работающих содержат 12 пенсионеров, то пробуксовка в пенсионной системе была бы в любой стране, потому что критичный уровень это на 10 работающих 8 пенсионеров, а здесь в полтора раза больше допустимого уровня. Поэтому хотите делать, не хотите делать, это выбор суверенной отдельно взятой страны. Международный валютный фонд обращает внимание на то, что ситуация критичная и пенсионная система может просто рухнуть и здесь нет ничего удивительного.